Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи. Правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй Наші душі нидіють вірші, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Рідні діти не чужі, Отче наш почує щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй Спасибо большое вам. И вы знаете, я хочу еще сказать, что Давид, он стал в этом году лауреатом международного конкурса творчества, называемого международный конкурс творчества «Чарівна свічка». И вы знаете, это на самом деле ему всего лишь 11 лет. Это будущее шоу-бизнеса Украины. И Давид в 11 лет он уже выпустил
такой продукт творческий. Это кассета, которая называется «Пристегните ремни». И она продается, если вы хотите по окончании служения, вы можете приобрести для ваших детей, родных и знакомых. Давайте поблагодарим Бога за Давида. Спасибо. И я хочу обратить внимание, это первый подарок для вас. Сейчас, подождите, будет еще второй. Но до этого я хочу напомнить вам, еще обратить ваше внимание, что 1 числа... Кто кричал, что совершил он смертный грех. Вдоль Павира Долороса, во страдания пути, шел Мессия, словно агнец нас спасти. Но он выбрал ту дорогу, чтоб открыть нам небеса. Шел Христос по Долороса за меня и за тебя. Он молчал и был спокоен, хоть устал и изнемог. Так молчать в смирении полном мог лишь Бог. Не клеймил он палачей, но с любовью смотрел он на людей. Вдоль Павира Долороса, во страдания пути, шел Мессия, словно агнец нас спасти. Но он выбрал ту дорогу, чтоб открыть нам небеса. Шел Христос по Долороса за меня и за тебя. А солнце палит, и небо молчит, оставлен Сын Божий самим Отцом. Вдоль Павира Долороса, остана на всем пути, как и крови, будто маки расцвели. Но он выбрал ту дорогу, чтоб открыть нам небеса. Шел Христос по Долороса за меня и за тебя. Слава Богу. Это все для вас, дорогие наши новые друзья, новые братья и сестры во Христе Иисусе. Мы тоже когда-то пришли, когда-то остановились, задумались о Боге. И слава Богу, что были люди рядом, которые доступны. Не слышно что-то. Если вы готовы, тогда возьмите вашу Библию. Первая книга Паралипоменон. Первая книга Паралипоменон. Паралипомен, 28 глава, 20 по 21 стихи. Извините, пожалуйста, но если у кого-то в зале проблема, простите за такое, но в районе Ягодицы, положите руку на себя и примите ваше исцеление.
Паралипоменон, 28 глава. Первая книга Паралипоменон, 28 глава, 20 и 21 стихи. 20 и 21 стихи. Нашли? Давайте попытаемся все вместе считать. 1, 2, 3. И сказал Давид сыну своему Соломону: будь тверд и мужествен, и приступай к делу, не бойся и не ужасайся, ибо Господь Бог, Бог мой, с тобой. Он не отпустит от тебя и не оставит тебя, доколе не совершишь всего дела, требуемого для дома Господня. И вот отдели священников и левитов для всякой службы при Доме Божьем, и у тебя есть для всякого дела усердные люди, искусные для всякой работы, и начальники и весь народ готовы на все твои приказания. Это мне Бог дал это слово через одного брата. Я также получил подтверждение, чтобы именно это слово говорит нам сегодня. В этом местописании я смотрю, что я как Давид, я как Соломон, кому Бог, наш Отец, да, Небесный, говорит. И говорит: будь тверд и мужественный. То есть не смущайся, будь тверд. И приступай к делу. Я так понимаю, что здесь это к делу спасения и делу искупления и избавления всей страны Украины и дальше, куда Бог нас посылает, да? Не бойся и не ужасайся, ибо Господь Бог, Бог мой, с тобой. Я думаю, что это слова тоже Бог говорит всем нам сегодня. Я не знаю, к чему вы призваны Богом, и какой вызов, какой призыв Божий на вашу жизнь. Но всем таким людям, не только мне Бог говорит, всем, которые чувствуют, что они от Бога. И если вы знаете, что вы рождены от Бога, вы рождены Богом для цели на этой земле, не просто, чтобы проводить как-нибудь время, не только, чтобы родиться на этой земле и пропасть в этой земле, или просто прожить незаметные годы, как святые. Но если вы знаете, что вы рождены для цели, конкретной Божьей цели, и вы намерены исполнить эти цели Божьи на вашу жизнь, то эта слова тоже для вас. Теперь давайте будем читать, я буду читать это слово, и вы тоже читаете при себе, как для вас, слово для вас. Вы можете поставить свои имена там. Так? И сказал Давид сыну своему, вы, дочка его или сын его, Ларисе, Владимиру, Александру: будь тверд и мужествен, и приступай к делу. Начни заниматься то, чем Бог тебя призвал заниматься. Приступай к этому делу. Приступай к делу, не бойся. Давайте остановимся на этом. Приступай к делу, не бойся. Бог говорит нам, Он говорит сыну своему, то есть Бог говорит своим детям, кто считает, что он сын или дочка Бога. Это вы серьезно? Вы на самом деле? Кто уверен об этом? Вы не просто от себя появились или где-то просто появились на земле? Вы уверены, что вы действительно дети Божьи? Значит, Бог, если вы его ребенок, вправе говорить вам. Правильно? Если я его ребенок, если я заявляю об этом, значит, я должен также слушать, что мне скажет мой отец, тату. И Бог говорит нам, говорит: слушай, не бойся, не смущайся, будь мужествен. В чем? Если Бог говорит, что будь мужествен, не бойся, не страшись,
Значит, скорее всего, впереди нас ждет нелегкая задача. Это не от легкости Бог говорит, не бойся, будь мужественный. Если Бог говорит, будь мужественный, значит, любая задача, которой Он призывает нас, будет действительно с вызовом. Это будет что-то нелегкое. Это будет что-то действительно такое, которое потребует мужества. Это что-то такое, которое действительно способно напугать нас. Поэтому Бог говорит, слушай, это дело, к чему я тебя призываю, настолько великое или настолько глубокое, что потрясающе, как бы страх наводит. Это можно от него бояться, можно упасть даже в сомнение от этого дела. Но вот я говорю, что я тебя создал, что ты мой сын. Потому что я и тебе говорю, я тебя призываю к этому делу. Не бойся. Да, оно страшно, выглядит слишком, неумопостижимый, да, слишком больше нас, слишком огромной. Но я в курсе. И когда я вас призвал, и когда я тебя призвал, когда я тебя создал, когда я вложил в тебя все способности твои, я был и тогда в курсе, что это дело нелегкое, и это дело не для простых людей, что это дело страшноватое, что это дело действительно тебе, естественно, если говорит, не по силе. Это дело тебе не по силе, и никому бы не по силе. Но вот из-за того, что это я поручаю тебе этим делом заниматься, потому-то я и прихожу к тебе сегодня и говорю, слушай, во-первых, знай, откуда ты. Знай, что ты ребенок. А ты мой ребенок. И потому тебе говорю, не страшись. Ты мой. Не бойся. Если ты мой, значит, помни, я забочусь о своих. Переживаю о своих. Теперь стоп всем. Задача вам. Задумайтесь. Задумайтесь над тем, к чему, какое же это дело, вы думаете, предстоит перед вами. О чем Бог говорит? Что вы думаете, что есть этот вызов? Чем она является? К чему вы призваны? Которое нелегкое, которое великое, которое не маленькое, которое может быть громадное, но которое вы знаете, что вы должны делать. Вы к нему призваны. Давайте подумаем с вами. Ты о себе подумай. К чему ты призван? На что ты родился? Какую миссию ты должен выполнить на земле? Или нету миссии? Только просыпаем, гуляем целый день, спим, пока старость не придет. И пока не выбросят в гроб. Нет, есть задача. Бог это говорит всем нам. Есть задача, которую мы должны для него выполнить. Ну что ж, я знаю мою задачу, допустим. Я знаю, что с Божьей помощью в Украине здесь наша церковь должна привести к Богу как минимум 5 миллионов человек к живому Богу. И содействовать, чтобы до 20 миллионов познали Иисуса. А потом есть множество разных ступеней, разных задач, которые я должен выполнить и на уровне Европы, мира. Я знаю. Поэтому я знаю, что Бог мне говорит. Вот тот, кто знает, что он к чему-то призван, и что он действительно что-то, какая-то задача перед ним, тот знает, что к нему Бог говорит. Может быть, у вас задача в совсем другом. Может быть, вы просто имеете обязанность привести свой род к Богу. Или свой дом. Или свое окружение. Может быть, вы, наоборот, имеете призвание и задача принести Бога в политику. Или в экономику. Или в средства массовой информации. Или вы должны завоевать для Бога обратно искусство. Или образование,
система образования или спорт или что-то еще. Но каждый знает, что в нем живет, что играет колокола в своем сердце. О чем вы переживаете? Что вы думаете, вам нужно изменить? Мы все созданы, чтобы чего-то изменить в этом мире. Вот чему вы призваны? Что вы должны изменить? Подумайте об этом. Что вы должны изменить? Или вы должны только подчиняться всему и ничего не менять? Какой порядок вы должны запустить? Или вы не должны никакой порядок запустить, только теж по течению? Нет, мы все призваны забить какой-то коле и начинать какой-то новый, поставить какой-то положительную страницу в истории своего существования, улучшить чью-то жизнь, что-то делать, но лучше, чем мы его застали. Так, теперь второй вопрос. Получили ли вы ответ на этот ваш вопрос? Кто знает свое дело, о котором Бог ему говорит, будь мужественный. 3 человека. Не понял. Зачем мы все эти годы проповедуем? Помашите рукой. Ужас. А я думал, что 80% членов нашей церкви никогда не могут оказаться в таком состоянии нерешительности и незнания. Сколько книг написано, сколько проповедей прочитано. Короче, если вы устали быть сырой мишкой, если вы устали быть просто сопровождением жизни, если вы устали просто плыть по течению заданных других, если вы устали жить под диктовку обстоятельств и ситуаций жизненной, если вы хотите взять руль жизни своей в своих руках, начните читать эти книги, начните слушать эти проповеди и поймите, что я, допустим, живу, чтобы на Украине не было больше детей наркоманов, допустим. Я, допустим, все, живу и буду прилагать все свои силы, чтобы в Украине, допустим, женщины получили достоинство. Допустим, я живу, чтобы абортов не было. Или я, каждый должен знать, что есть причина, почему вы просыпаетесь с утра. Есть причина, почему вы мечтаете. Есть что-то положительное, что вы делаете для своей окружающей свой мир. Когда это есть, жизнь становится сладким. Жизнь не так мучительна, когда это есть. Но когда этого нет, жизнь становится очень болезненной. Или кто-то говорит, а я должен зарабатывать деньги, отбирать у сатаны, у маманы, то, что принадлежит Богу. Господь говорит, мое серебро, мое золото. И мы призваны, чтобы это отбирать. Или я призван, чтобы остановить коррупцию в Украине. Или я призван, чтобы принести порядок в политику. Или я призван, чтобы создать новую страну в этой стране. Или я призван повлиять на людей, которые уже там что-то делают. То есть каждый должен иметь свое определение. Мы призваны, и потому постаны в этот мир, улучшить свой мир. Улучшить свой мир. Не просто быть одной из числа. Не просто быть песочка на берегу. Нет, мы есть индивидуумы, мы есть личности. И созданы, чтобы действительно могли повлиять на что-то. Итак, для тех, которые знают, что они что-то должны делать, чтобы улучшить свой мир, теперь будем читать вообще еще и по-другому этот стих, 20 стих. И сказал Давид сыну своему Соломону, и сказал Давид дочке своей, как вас зовут? И сказал Давид сыну своему, как вас зовут? Будь тверд. К этому делу, который ты призван, будь тверд. Все в порядке, только будь тверд. К этому делу, который ты призван, не переживай. Но тебе понадобится быть мужественным. Будь мужественным.
Тебе надо будет мужество. Тебе надо будет твердость. Тебе надо будет напористость. Тебе надо будет сила воли. Тебе надо будет дух борьбы и победы. Тебе надо будет дух пробивной дух. Тебе нужно будет дух долготерпения, чтобы не сдаваться. Вот что значит твердость и мужественность. Тебе не должен страшиться от войны. Тебе не нужно тебе нельзя быть испуганный от какие-то неудачи. Ты должен быть настолько твердый, что тебе все равно, какая оппозиция, какая сила выступает против тебя. Потому что ты знаешь, что ты Богом поставлен. Допустим, у меня такой еще один вопрос. Сколько из присутствующих здесь сегодня, вы знаете, что в Украине сейчас идут предвыборные кампании, и выборы скоро будут. Сколько из присутствующих сегодня где-то участвуют в этом выборе, баллотируются в чем-то, на кого-то, какие-то должности. Если вы баллотируетесь куда-то, встаньте, пожалуйста, на ноги. Если вы баллотируетесь куда-то, один, и все. Не понял. Не, оставайтесь стоя. Я не могу просто читать. Либо это у меня, я сразу ослеп, или никого вообще нет. 2, и все. Помашите рукой, или что, мое я не видел. Встаньте на ноги, помашите рукой, чтобы было видно. Помашите рукой. Вы, которые помогаете рукой, можно встать на ноги, нет? Или у вас проблема с ногой? Помашите рукой. А чего так с опозданием дошло до вас, да? Или не поняли мой русский язык?